Друзья, всем добрый вечер. Вы на канале Дядя Федор из Германии. И сегодня я хочу с вами поговорить о пользе вот такой вот черной редьки. Вы все, наверное, знаете, что черная редька — это очень полезный продукт. Можно сделать при помощи черной редьки и меда настойку такую, которая от кашля помогает. Принимать ее можно от бронхита, от астмы. Конечно, принимать могут не все люди. У некоторых противопоказаны, допустим, к меду, аллергии или еще. Этим людям нельзя принимать это лекарство. Но они могут также из редьки приготовить обычный салатик, и тоже помогает. Но я хочу вам показать, как приготовить настойку с медом. Чтобы приготовить настойку, нам понадобится вот такая чашка, сама редька и мед. Мед должен быть натуральный, не искусственный. У нас вот такая вот от частного пчеловода Имкерай. Здесь написано адрес пчеловода, все. Вот такую баночку нам подогнали, подарили. И теперь я хочу вот этот мед добавить в эту редьку. Для начала я беру эту редьку. С этой стороны, где ботва росла, делаем такую ровный срез, чтобы можно было поставить эту редьку в чашку. Вот так, чтобы она стояла ровно. А сверху мы срезаем вот эту крышечку, чтобы у нас был горшочек такой получился. Мы эту крышку срезаем. Вот такая у нас редька получилась. И теперь мы вот середку из редьки вырезаем такую лунку, чтобы туда наливать мед. Ложкой надо, лучше получится. Берем ложкой вот так. Выбираем середку. Она очень твердая, эта редька. И нам надо такую лунку сделать, чтобы здесь сок собирался от редьки. Мед будет вытаскивать весь сок из нее. Вытягивать. Вот такая вот лунка у нас получилась. Редька уже немножко проросшая такая, что внутри уже трещины появляются. Вот дно редьки мы немножко вот такие ножом прорезы сделаем, чтобы мед немножко туда усваивался больше. И наливаем сюда не совсем полную, чуть так, половину вот этой выемки мед наливаем. Получается вот так мед. И мы теперь должны поставить его, чтобы оно настаивалось, закрывать и в таком темном месте, чтобы она не в теплом месте, в таком прохладном месте, чтобы оно настаивалось и набирало соку. Через 10 часов мы посмотрим, сколько сока у нас набралось. И так мы через 10 часов увидимся снова. И что я хочу сказать. Допустим, тем людям, которые мед противопоказан, или аллергия на мед, или что, они могут просто вот из редьку почистить, натереть на терке,
добавить немножко лука, немножко морковки натереть на терке. И посолить и размешать то ли сметаной, то ли майонезом. Это на любителя. И будет отличный салатик. Этот салатик тоже очень полезный. Так что можете приготовить и тоже покушать. Итак, у нас прошло 10 часов уже с того момента, как мы нашу редьку с медом настаиваем. И теперь у нас получился вот такой полный горшочек сока. Этот сок мы будем сливать в баночку. Вот такая настоечка у нас получилась. Лекарственная. У нас редька еще полная такая соку. Мы берем, опять накладываем сюда меду и будем дальше из нее вытягивать этот сок полезный. Пока наша редька не станет такой мягкой, вялой, тогда уже там сока не будет. Можно ее будет выбрасывать. А мы добавляем опять мед. Так, опять сюда добавили меду и будем ждать, пока он настоится и опять пустит сок. Так, мы его закрываем и будет, пускай еще 10 часов настаивается. А эту микстуру можно принимать 3 раза в день по ложке. Детям, конечно, сразу не рекомендуется давать, потому что, чтобы не было побочных явлений, надо сперва по капелькам давать, пробовать, чтобы, если нету реакции никакой, то можно будет чайную ложку давать. Вот так получается эта настоечка. Друзья, вы все знаете, что я в понедельник засолил капусту двумя способами. Вот это один способ с рассолом, а это в собственном соку. Капуста дала собственный сок и засолилась. Прошло уже 3 суток. Наша капуста готовая. Я ее вот здесь положил 2 чашечки попробовать. Вот это из банки, а это из ведерка. И сейчас Ирмы нету. Она в другой комнате. Она не знает, в какой чашке какая капуста. И мы сейчас ее позовем на дегустацию. Итак, Ирма, Что такое? иди сюда. Попробуй капусту. Она уже просолилась. Одна с банки, а другая из ведерка. Какая из них вкуснее? Руки горькие. Так. Это с ведра. На. На, попробуй.
Они обе вкусные. Просто это соленье. Это с ведра, да? Или как? Да? Ирма отгадала, это капуста из ведра. Она намного соленее получилась, то, что добавляли сок в каждую замес чашку. Это с рассолом. И какая вкуснее? Я же сказала, обе вкусные. Обои вкуснее. Так что победителей нету, обои вкусные. Вот так вот получилось. Теперь мы можем убирать наше ведро. Ой, звонит. Телефон звонит. Теперь мы убираем наше ведро и нашу банку на балкон. Сегодня на балконе холодно. Ночью была минусовая температура. Морозец был на улице. И поэтому можно спокойно поставить все на балкон. На балконе достаточно холодно. Ну, а я с вами буду на этом прощаться. Как вам понравилась наша редька? Пишите мне в комментарии. Капуста засолилась. Ну, от вас, конечно, или лайки, или как вы пожелаете, дизлайки, комментарии, подписки при желании. Я с вами на этом прощаюсь. Всем желаю крепкого здоровья, счастья, удачи, мира во всем мире. Это главное. До свидания. Пока-пока.